Ребят, приветствую всех. Решил поговорить. Ну, вот решил попробовать себя в новом блогинге, в таком новом формате. Даже подготовился к этому блогу. Интересна ваша оценка. Что вы скажете? Писать такие блоги, не писать. Хочу попробовать скорректировать информацию, которая переполняет интернет, эти, переполняет телегу. По сути творится полный там, кромешный пиздец, вообще под слово полный вообще трэш. У нас если зрада, то Киев взяли. Если победа, то почему наши силы обороны еще до сих пор не находятся под Владивостоком? Вот так же не бывает, правильно? Говорить о фронте, о направлениях удара, куда там бегут орки, куда они там отступают, наступают. Таких экспертов очень много. У меня очень много друзей и близких, и знакомых воюют, и есть погибшие. Поэтому я прекрасно понимаю, что за каждой вот этой вот стрелочкой, которую там любят рисовать эксперты, стоят жизни людей и очень много жизней. Я не говорю там уже про технику, потому что это по сути просто железо. Но при этом я четко понимаю, как работает российская пропаганда, которая ну, сделала очень многое с начала войны, не говорю уже про 2014 год. В своих интервью мы очень часто говорим о том, что вот пропаганда у них сработала на все полностью там миллион сто пятьдесят тысяч процентов. Решил выйти на информационное поле. Все, наверное, слышали такую фразу, что битвы выигрывают армии, а войны выигрывает логистика. По сути, причиной провала России на первом этапе войны э стала логистика. Об этом снято уже сотни видео, все эксперты разобрали эти провалы, ошибки разобраны институтами военными. Если бы колонны снабжения были не так уязвимы к фланговым ударам, то ситуация была бы совсем другая. А разбитые колонны с тыловым обеспечением – это отсутствие провизии, отсутствие БК. Поэтому это надо тоже учитывать. Сейчас, по сути, вооруженные силы РФ не допускают таких ошибок. Они приняли простую и эффективную тактику постепенного продавливания наших сил. Как это происходит и как это – вот я общаюсь с военными, я это э, знаю. Они могут максимально реализовать преимущество за счет большого количества техники, раз, и личного состава. Мясные штурмы с коэффициентами там, 1 к 7, 1 к 10, для них по сути не есть проблемы никакой. Они продавливают нашу линию обороны, наши позиции на гольфкарах, на мотоциклах, на старых танках, на мотоуиграх, которые для этого вообще не предназначены. По сути, с бесконечными штурмами по 5-10 человек, которые происходят постоянно, происходит продавливание сил. Мы не успеваем ротировать, пополнять позиции, а оттуда идут бесконечное давление. Бесконечно оттуда идут орки. То, что Украина уничтожает техники там, в 3-4 раза, это доказано всеми там, институтами, всеми, кто следит за техникой и личным составом. С логистикой сейчас у них все хорошо. Вот все хорошо. С техникой пока она еще у них при, ну, в большем соотношении. Но, по сути, главный вопрос заключается в том, на каком этапе произойдет вот этот взрыв, если он вообще произойдет, взрыв перенапряжения сил у противника когда противник скажет, когда люди скажут, что все, мы устали ходить в мясные штурмы. Полк несет потери личного состава ежедневно. Диалог с командованием невозможен. Ребят запугивают, угрожают. Все угрозы вплоть до расстрела. Пробуем поговорить о самом главном и, по сути, актуальном направлении Харьковска. Согласно разведданным э, наших разведслужб, РФ там собрала 50-тысячную армию. Это много. Ну, реально, давайте называть своими именами вещи. Это много. Достаточно ли это для того, чтобы взять Харьков? Нет, недостаточно. Почему? Потому что у нас есть яркий пример э, Бахмут, где они положили 32 до 43 тысяч солдат двухсотыми. И более 100 тысяч солдат трехсотыми, это согласно аналитике доказано. Все уже по сути всеми. Поэтому э, переживать, что будет захват Харькова, не нужно, потому что у них на это нет сил и средств. Э, давайте угадаем, для чего это делается. На самом деле, я думаю, это мое субъективное мнение, их цель в другом. Они хотят оттеснить от границ Белгородской народной республики наши силы обороны просто отделить, ну, от, оттащить, создать вот эту санитарную зону, которую царь повелил. Создаем. Нахрена это делается? Простой вопрос. Что это им даст? Ну, Типа якобы прекратятся обстрелы Белгородской Народной Республики. Точнее, военных объектов. Они так это объясняют. То есть создание буферной зоны необходимо для того, чтобы создалась безопасность для их военных объектов. Логично, ну логично. Это стоит того, чтобы положить сотни или там уже тысячи идет счет на эту задачу? Конечно нет. Нападать всегда труднее, всегда затратнее, всегда опаснее. У нас там минные поля, у нас там рвы, поэтому обороняться всегда легче. Безусловно, к сожалению, наши защитники тоже будут погибать. Это лучшие из лучших, которые там стоят и отбивают эту навалу. Но теперь давайте сравним что получится и что не получится. Буферная зона с множеством потерь, и ну и что, и все. Поэтому там разводить зраду на тему того, что мы сдаем какие-то села, населенные пункты, ну это смешно. Мы прекрасно понимаем, что сейчас на кону стоят не села и не квадратные там километры. Да, это плохо, да, их потом нужно будет отбивать. Но мы все должны четко понимать, что война закончится не тогда, когда мы выйдем на границы 23 февраля 2022 года. Нет. И даже не тогда, когда мы вернемся на границы 1991 года. Война закончится, когда развалится нахрен вребанная Россия. Вот полностью она развалится. По причине того, что война будет всегда, пока существует Россия, и мы должны это осознать. Но у нас есть большой бонус. Война может закончиться завтра. Да, реально завтра. Если там что-то в Кремле произойдет. Если какой-то там карлик случайно там закочурится. Или что-то произойдет с какой-то там башней Кремля, которая захочет что-то качнуть, и у них это получится. Нужно всего лишь, чтобы за стенками поменялись цари. И с большой долей вероятностью произойдет финиш. Да, реально будет финиш. Почему я хочу в информационном поле излагать свои мысли? Потому что это очень много спрашивает. И да, я стараюсь донести с тем, с кем общаюсь, что нужно четко осознавать, что сейчас задача номер один для наших сил обороны – это не деоккупация населенных пунктов, даже не удержание территорий. Это все фигня. Нам нужно сейчас обескровить их армию. Да, нам придется отдавать наши населенные пункты. Но чем большей ценой это для РФ будет, тем проще нам будет потом деоккупировать. То есть, чем больше они сейчас будут умирать в наступлениях, в бессмысленных наступлениях потому что Харькова они не возьмут, тем э, проще нас, нам их будет убивать. Будет деоккупация гораздо легче, потому что нападать на укрепленные районы всегда сложно. Поэтому мы должны подготовиться к оборонной войне. Мы должны наращивать у них взрыв. Потому что коэффициент 1 к 10 это хорошо. Когда, да я говорю сейчас может быть очень грубо, но 1 наш на 10 наступающих это безусловно трагедия одного, но 10 это больно. Это реально, ну это не перемога. И это мои фразы ни хрена не звучат переможно. И говорить там о контрнаступление каком-то. Нет, это все фигня. Нам нужно быть готовым к длинной оборонительной войне. И чем больше они будут делать вот таких вот наступлений бессмысленных, тем будет лучше. Потому что там сотни, я знаю, это однозначно, по сводкам, по программе, по которой я плачу деньги. Там сотни погибших в спаленной технике, и причем результата никакого нет. По сути, там зона уже была серая как бы ну, они ну, отодвинули наших на 10 километров, на 5 километров. И что дало? Им это какой ценой дало? Чтобы просто в Белгород пару раз не прилетало в неделю. Херня. И наши спикеры, которые разводят в информационном поле вот эти все движухи, они должны это объяснять людям. Они должны людям говорить правду. Нужно говорить о том, что мы сейчас занимаемся обороной. Задача номер один ⁇ оборона. Потому что об нашу оборону противник стачивает все свои резервы по технике, и это нам выгодно. Это не перемога. Да, меня возненавидят многие, но это и не зрада. И я за то, чтобы отдать на один населенный пункт, но чтобы за этот населенный пункт они потратили 100 единиц техники, к примеру, и 5 батальонов. А мы при этом не потратили ни, ни, одного солдата, как это было уже с некоторыми населенными пунктами. Когда они туда заходят, там никого нету, наша арта их разваливает. И это я не придумал, это я знаю. Поэтому эта стратегия очень хорошая. Она позволит нам собирать оружие, которое приходит от наших партнеров, аккумулировать его и готовиться к контрудару. В этот момент вони будуть стачувати свої штурмові подростлення. От і все. ПАК ну, отак. Вот і вот. причому це правильна стратегія. Наслідки російської, російської атаки на Харківщину 10 травня. Як бачите, зараз дуже великі пожежі. В основному це горить ліс та трава. Ну і звісно, росіянська техніка і росіянські дупи. На жаль, вони зайняли декілька. Невеличких сіл на Харківщині, які були і так в сірій зоні. Тобто, їхній успіх єдине лежати під розбитою Бехою і димітися. Слава Україні, друзі! Віримо в ЗСУ. Все буде Україна. Харків стояв і буде стояти. Возвращаясь к вопросу про Харьков, нужно быть реалистами в первую очередь. Нужно понимать, что группировки в 50 тысяч им не хватит для того, чтобы взять его. Но для нас это бонус. Они открывают еще одно направление. Они открывают с севера, атака с севера. Открыть еще одно направление для нас это хорошо, потому что они туда стянули резервы целый корпус, который мог бы использоваться, например, на Донецком направлении или на юге, а он э, рядится по тихой на севере. И самое главное, что логистика, то, о чем я говорил в самом начале, они растягивают свою логистику. Логистика это подвоз БК, это подвоз провизий и так далее и тому подобное. Как вы помните, битвы выигрывают армии, а войны выигрывает логистика. У нас большой бонус, у нас компактно все, стройно работают артерии, дороги, ЖД, и у нас это хорошо. Карьков они не возьмут, создать какой-то оперативный успех э, отсекти нас где-то или зайти где-то, но ну, у них не получается, они уже пятый день там сражаются и без толку. Все смотрели ролики, их достаточно много. Все должны понимать, что мы сейчас воюем за свое существование. Не просто за какие-то идеи. У нас вопрос один. Будет Украина или не будет Украина? Не нужно, нужно быть циниками на данном этапе. Не нужно там рыдать и плакать за потерянное село какое-то в этой серой зоне. Оно как было потеряно, так и будет потеряно. Но отдавая это село, орки потратили 150 единиц людей. Это вызывает у них внутреннее, во-первых, брожение и внутренний дисбаланс, потому что они тоже это понимают. Зачем мы лезем куда-то, где мы не сможем выиграть? Очень легко будет через там, две недели или через три недели ответить на вопрос, во сколько им обошлась эта серая зона. То есть у них, по сути, серая зона, как мы помним, это создание зону для того, чтобы не прилетало в Белгородскую Народную Республику. И все. Они не пойдут дальше. Они понимают, что их логистика не вытянет. Это было начало войны. Поэтому, э, возможно, это мои мысли. Напишите в комментариях, озвучивают ли такие же мысли там, по другим темам. Это первый мой ролик, тестовый такой блог. Но это мое видение. И да, нам сейчас это выгодно. Да, это зрада, это не перемога, но нам это выгодно. Я считаю, я считаю вот так вот. И буду выкладывать свои мысли, если вам это зайдет, в новом информационном поле, в борьбе, информационная война. Всем привет, подписываемся, делимся видео.